Наверное, все-таки, когда стало на весы, встал на весы выбор уже, на какую сторону нужно опираться, что надо выбирать? Радикальное изменение прокуратуры, преобразование или лояльность Шокина, то победила сторона, перевесила сторона Шокина, так сказать. Так что я думаю, что это решение Петра Алексея Порошенко, я его принимаю как объективную реальность. Когда он меня пригласил, я с ним активно работал у меня было понимание э, к нему, э, надежда, что он хотя бы там, 40% чего-то изменит в прокуратуре, чтобы записаться и писаться в, в историю современной Украины. Но у меня сего, сегодня сейчас развязаны руки, поскольку взаимных каких-то там обязательств у нас не осталось. Так я свободный человек, я гражданин этого государства и могу свободно с кем хочу встречаться и обсуждать и открыто говорить о тех проблемах, которые сегодня в государстве. Так что так сложилось, да, реформаторская часть этих весов не, не, перевесила у Петра Алексеевича Порошенко. То есть на сегодняшний день первый заместитель, также генерального прокурора, уже Луценко, Сиврук, он прекрасный представитель этой гвардии, он работал при Пшонке. Во время Майдана этот человек занимался надзором за соблюдением закона внутренних министерств внутренних тел во время Майдана. Вот помните, как МВД соблюдал закон во время Майдана. Да? Потом этот человек пристроился к новой власти. Послезавтра он пристроится к еще новой власти, не имеет не имея значения, какой она будет, да, Пророссийская, проукраинская, про китайское и так далее. Эти люди верной системе. У них нет никаких ценностей. Они вечно будут там оставаться и будут пытаться заработать, будут пытаться наживаться на обычных украинцев и не понимать и не слушать этих обычных украинцев. Вот это, в этом заключается и вся проблема. Вы же сами понимаете, что эти люди никогда не смогут э, эффективно бороться таких, против таких политиков, например, как Эрмис, у которого есть определенное доверие общественности. Да? То есть прокуратура должна быть очень сильной, прокуратура должна быть своей победы, свой порядок дня для того, чтобы взяться за крупных игроков и наказать этих крупных игроков. Поэтому сначала надо выстроить систему и потом говорить, кому доверять эти дела. Какой системы мы доверяем? А приори которой мы не доверяем? Ну, это абсурдно, конечно. Мне, мне во мне видели риск неуправляемого человека, у которого были какие-то свои ценности, которые не были, наверное, как-то сопоставимы с ценностями Шокина. А, поэтому даже те полномочия, которые у нас были, их постепенно забирали и ликвидировали, что-то там увольняли наших ребят и так далее. Мы на самом деле раскачали а, ту очень громоздкую систему, и закрытую систему, в которую очень сложно было вообще попасть и раскачать даже. Мы начали внутренний Майдан и противостояние прокуратуры. У нас появилось очень много сторонников, но, к сожалению, сторона реванша уже, к сожалению, с бездействием президента взяла верх, временный верх. Нам удалось доказать, что и внутри системы есть порядочные люди, украинцы, которые готовы сражаться за новую Украину, которые готовы идти и арестовывать близких людей генерального прокурора, царя фактически, они это сделали. Но сегодня что мы получили взамен? Те службы, которые были согласованы с Порошенко, следователи, например, прокуратуры, генеральные инспекции, которые сажали бриллиантовых и не только бриллиантовых прокуроров, этих ребят сегодня увольняют. Обращаюсь к президенту, чтобы он хотя бы хотя бы в их случае выполнил свой президентский и мужской долг, обещанный мной, данное мне обещание, что он вернет всех людей, всех работников Генеральной инспекции на свои должности, как только, как только, будет новый генеральный прокурор. Это было, наверное, последняя встреча и будет последняя встреча меня с президентом. Он мне это обещал, как мужчина, как политик, как президент государства. Допускай, он хотя бы сдержит это слово, потому что эти ребята не заслужили такого отношения. Таких людей надо беречь на самом деле. Это будущее Украины, это как раз та независимая эффективная прокуратура, на которой есть сегодня спрос общественности. Я не стану генеральным прокурором Украины, не претендовал, но э, кем бы он ни был, генеральный прокурор, в первую очередь он должен поменять где-то 35 менеджеров, руководителей всего руководящего состава прокуратуры. С этого надо начинать. Это легко сегодня с прокуратуры, поскольку генеральный прокурор имеет на это рычаги. А, абсолютно новых и успешных людей. Обеспечить их высокими зарплатами, это возможно, поскольку сократить прокуратуру еще можно. В краткосрочной перспективе, чтобы был краткосрочный эффект, пока э наконец-то получится реформа или налоговая, и податковая, чтобы бюджет получал больше дохода, можно за счет сокращения прокуратуры увеличить зарплату работникам прокуратуры. Да? Есть люди, которые готовы согласиться на этом.